Передо мной находится односторонняя автомобильная сигнализация Кайман C2. Я расскажу о ее комплектации. Значит, в комплекте к ней поставляется руководство по эксплуатации с гарантийным талоном, шеститональная сирена мощностью 20 Вт и громкостью 130 дБ, блок управления со встроенным приемо-передающим модулем, два брелка управления с тремя прорезиненными кнопочками и зеленым светодиодом, дополнительное реле с колодкой, двухуровневый пьезоэлектрический датчик удара с регулятором чувствительности и светодиодным индикатором, концевой выключатель, соединительные кабеля и силовой кабель со встроенными предохранителями, сервисная кнопочка валет и светодиодный индикатор работы сигнализации, который устанавливается возле лобового стекла.